Так, всем привет, друзья! Сейчас я вам расскажу такую историю, которая приключилась с нами, с вот этим холодильником, который у меня за спиной. В общем, какая предыстория у этого холодильника? Получается, что со слов человека, у которого он находился, что-то не в порядке с компрессором. Вот. Но так как эту историю мы очень часто слышали и слышим, и будем слышать, что пришел мастер, что-то там сделал, покрутил и сказал, что там что-то не работает. Вот. Очень часто мастера, которые приходят по вызову, они просто, скажем так, ему проще прийти, взять 400 гривен, например, за диагностику или 500 и сказать, что там бла-бла-бла, у вас то-то, то-то, например. Но на самом деле получается, что проблемы может вовсе никакой нет. Почему? Потому что когда человек занимается ремонтом холодильника, действительно ремонтом, то ему нужно разгадать вот это вот целый ряд причин, следствий, вообще узнать что, почему, как. И начинается такой ребус, головоломка, который нужно решить и довести это дело до конца. И проще взять вот эти свою какую-то копейку несколько раз за день и все, и как бы ремонт это и даже и не начинать. Вот, поэтому я как бы на вот эти слова мастеров, ну, скажем так, не отталкиваюсь вообще от них. В общем, это холодильник Атлант, который как бы тоже ему уже лет, наверное, прилично, больше 10, это точно. Но что меня подкупило в нем, что он как бы резинки целые, полки целые, получается испаритель наружный, все на месте, есть ящики, есть полка, я их просто достал, нижняя морозилка, сел и поехал, как говорится. Поэтому я решил его забрать. После того, как я привез его домой, все-таки решил я его спустя какое-то время продиагностировать. Я, получается, включил компрессор, и действительно с компрессором что-то было не так. Вот, а вот это компрессор, который я старый снял с этого холодильника, это тоже Атлант, и этот новый Атлант, как бы оба Атланта. Вот, и как я его проверил? Получается, что вообще я вам расскажу такую историю, как проверяет, вот, есть такая компания у нас в Киеве, Санмей. И я был очень удивлен, когда возник вопрос по поводу работоспособности компрессора. Я у них взял новый компрессор рабочий. У нас возник с ними спор. И я был удивлен, когда, приехав к ним в офис, я говорю, как бы, давайте его как-то проверим, ну, узнаем, рабочий он или нет. И вот они проверяли его вот таким вот способом. То есть в чем заключается проверка? Проверка заключается в том, что вы типа не в состоянии удержать палец на компрессоре. То есть когда нормальный рабочий компрессор, ваш палец просто будет слетать и воздух будет как бы проходить сквозь него. Но в случае, когда он не работает, он либо начинает захлебываться, либо вот работает как бы как-то, ну, не совсем слабо. Итак, я, скажем так, убедился, что с ним что-то не так, и я компрессор поменял. Я поставил сюда компрессора, вот как бы от старого холодильника он работал. И ничего не поменялось, чудо не произошло. С ним, получается, начала происходить примерно такая же ситуация, как и с тем компрессором. Итак, что с ним происходит? Получается, с тем компрессором, который здесь стоял, после какого-то определенного времени он начинал издавать какие-то такие ужасные звуки металлические. Ну, как бы и не холодил, соответственно. Я его срезал, утечки
не было. То есть он был заправлен, он был не пустой. Он очень долго стоял у меня, очень долго стоял у того человека, у которого я забрал. То есть он был не пустой. Ну и вот получается он проработал там буквально 2-3 минуты. И этот звук появился. Вот и можно слышать характерный такой. Он даже страшно становится, он нарастает. Вот, что самое интересное, иногда, когда холодильник издает такие звуки, бывает, что трубка где-то касается корпуса холодильника, или там решетки, или чего-то. То есть, я его трогаю, вообще как бы ничего особо не меняется. То есть, он как шумел, так и шумит. Компрессор не греется, получается все холодное. То есть, по манометру смотреть, показания, в принципе, как бы более-менее. То есть он не пустой. Вот. Но он не холодит вообще. Ни на 1 градус температура не падает. В общем, ребята, я знаю, что нас смотрят лучшие из лучших специалистов, наверное, ну, с СНГ, а то и со всего мира, честно говоря, потому что иногда люди даже с Америки писали мне, что вот они находятся в Америке, тоже занимаются ремонтами. В общем, у кого есть какие предположения на этот счет, что это могло бы быть? Потому что ситуация какая-то как бы вообще такая мистическая. Получается, что компрессор рабочий, ну, был. Ну, как, он бэушный, но рабочий. Ну, и температура хотя бы там на градус должна понижаться, а она как бы вообще не понижается. Вот, и ничего не происходит. Судя по данным каким-то, то там капиллярка там не забита. Вот, и получается, и... В общем, у кого есть какие соображения, пишите. Все, всем пока.